там ты ощущаешь вкус воды, там ты ощущаешь вкус того кусочка хлеба, которого ты делишь. Там ты все ощущаешь. Вот это же походу, тоже ему такие почувствовал. Чую после, сколько? Ну, метр 800, ну, 500, ну, 500 580. Мой позывной Буба, я из Харькова. Сюда попал, отучился на антидронщика. Были на учениях, э, пришли ребята, сказали, кто из вас хорошо стреляет. Ну, меня все сдали, сказали, он наш снайпер. Получил нормальную валыну. Такая вот пушка. Дроны взрывает до огня. Это 12 калибр, дробовик под охотничьи патроны. Ну, метров 50 бьет кучно, вообще легко дрона сносит. Накидал патроны в нее, как бы зарядил. Дер, снял с предохранителя. Огонь. И дрон уже лежит на земле, палает.

Это находили поворот? Да, є поворот банки. Некие взяли? Взяли. Тайпсифи. Тайп, да, тайпсифи взяли. И все получается укомплектованное, і перемотанное, і все готовое. По одному супаю кожному, і по две попали. Плюс. Шоколадки возьмут. Шоколадки взяли. Батончики, батончики. батончики. батончики Я взяли. взяли. Я перший раз Волнуюся, боюсь. Ну, треба. Треба відвоювати свою страну. Свою Україну, батьківщину і маму. маму. Підсумок під магазини, щоб радійку повішати, щоб удобно було е, общатися з хлопцями, щоб е, як іти, позиція, де, що, і куди двигатись. Під підсумки, щоб були на місці, щоб е, магазини стояли, щоб все заряджено, щоб, що, щоб правильно автомат підтягую собі, щоб можна було, якщо що, одразу взяв і вистрілив. Все каску підтягую шлічки, щоб все чітко було, щоб воно нічого не мішало, щоб не злітало. Все. <плес> Не бойтесь, ну, Понятно, нет, что, это что если это... она... Даже если она у тебя вот щелкнула в руках уже, ты что-то там пропался, это одно, ну, отпустил как-то эту скобу, блядь, она уже. щелкнула. Откинула и упал, все, она въебала, тебе. Типа, ну, но если ты вовремя упал, то есть осколки разлет у них вот так вот. Я знаю. Верно. Да. ну у меня вот возле вот ноги взорвалось, ага. Прямо вот ну, скид был. Ага. Прямо возле ноги упала, я вовремя упал. Нога не мела немного. Я думал, оторвала. Так, все на місці. В стану, угу. Осколочна граната розлітається це по слабших місцях. Тротіла всього на всього 70 грамів. Скільки таких гранат ви з собою берете? Чотири. Це такого типу. А РГМК, РГД. І тих четверо. Восім штук. Патронів 25 рожків десь. Це я тільки несу. А так само і він, і він, і він. Всі намірають. Це в них хлібина, що подіва. Як не буде, то чим ти будеш захищатися? Як воно лізе, а ти що? Скажеш, хендихоп, вставай. Каже, все нормально. Богу. Саме головне, Україну захищає Господь. І це саме головне. Їх побідим, виженіти. Не вони, блядь, ще, Скала это сила, это это вообще это ново. Ну, покажите, у кого киев магазины есть. Дана кимерский магазин. Это какой? А такой со скошенным фарнизом да, чуть Это хорошая вещь. РПГ-22 называется. Открыв тут, чтобы сзади никто не стояв, кто буде стрелять, бо, блядь. Есть ідиоти в плече впред, то плечо не мож считай.

А сейчас я собираюсь на боевой выезд. Ну, как бы опыт есть. Ну, каждый выезд сам по-своему волнительный. Настроение боевое. Мотивация, думаю, должна сейчас быть у всех вообще в этом плане. Враг у нашего, нашего дома. Так что надо по-любому идти и воевать, ребята или да, вот да, вы и выждрочить, а воду ему нужен один в меру мягкий, в меру жестко. Так, хлопцы, сухпои сейчас идем получать, воду, воду брать. У тебя один есть, да? да. Это что да, да, да. Да. Ну, ну, сначала гранаты, да, да, потом кушать. Давай, мне чтобы не воду. Так, На ногу гранаты. Складываем ложки. Ждите. Здесь забито, здесь половина. Здесь, здесь 6 штук, 8. Все правильно. Планка не отпадет пока ты ее не достанешь фритинга. На? Фритинга, фритинга. да она придерживает планку видишь угу. все два бандажа э, два э, есть тоже гемостатика два штуки да Да, здесь есть да. все тут... Это... медикаменты как бы пас. абсолютно все проверяется по 10 раз перепроверяется лучше не взять сухпай Взять больше бока. истина. Uh -huh. истину. Это все мои дети. Я командир, я за них переживаю. Uh -huh. Не меньше, чем за своих детей. Я хочу, чтобы они все вернулись. Я еще на улице. У нас сейчас выходит одна группа, выгружается на точке, спешивается там, заходят, закрепляется, занимает оборону и держит Слушает оттуда радиечку, что им говорят и задачу. Сейчас объясняют, на, на, на какую вам сторону выгружаться. Или вы выгружаетесь все или на одной точке, или вас по, по отдельности а, останавливает одна точка и вторая точка. Машинку всегда видят, она начинается обстрелы, это сто 120 это, там и намет, и все остальное, там и пиви может быть также. то, что вы выгружайтесь сразу быстро. И на выгрузке, когда вы загружаетесь сразу же выходите на связь. Потому что задача может поменяться вот так вот, за одну секунду что там может быть где-то там пи... Видели, они бегут уже, все. Так что если вам скажут, вдруг там идут там, да, группа пи... да, чтобы там б... быть, да, там отработать, там, например, на, на два часа, да, в два ствола огонь-огонь, поняла? Подавили огнем, они или 200, или 70, все, раз, и, раз, и, да, рассыпались. Так же самая задача по одноразке. Если бы вам сказали там сделать там топол, то да, там, туда, там, в дом, да, вы делаете это уверенно, взяли одноразку, подготовили. Здесь вы отрабатываете одноразкой в какую-то сторону, да, в какую-то цель, да, тоже кто-то один-два подавляет огнем. Командир ввода помогаю, собираю. Выхожу на выхода тоже. Кто попал на первый выход, я, конечно, был удивлен. Не так, как было у меня другой бригаде намного всего, обеспечения намного всего, то, что ну, за тобой всегда 24 за тобой смотрят, от тобой руководят, где идти, где пить, где бить, сколько стволов а где гранату кинуть, где зайти, где отработать. Ну, короче, это все намного легче. Обеспечение, та же самая РПГ и все остальное. Я рад, что я тут попал, конечно. Если бы остался там, мне кажется, бы, не знаю, не вытянул бы. Здесь как бы Командование лучше, обеспечение лучше. Что вам говорят, то и делайте. Запомните, поборите страх, отбросьте его. Если вам говорят, что выйти навалит, значит, блядь, вам выйти безопасно. Выходите и наваливайте. Потому что если подойдут к стене, блядь, все будет пи***. Да. Они, да Они там лазят как падлы. Сейчас его может не быть, через полчаса он может прийти. Но его видят издалека, когда он идет. Все зависит от вас. Подпустите, будет холодно. не подпустите, будет все зависеть.